Всем привет! Вот в ремонте у нас сушильная машина Bosch 6 серии. С проблемой не сушит. Разобрали, достали барабан. Вот как она выглядит внутри системы. Два радиатора, компрессор, тепловой насос. Часто эти радиаторы забиваются тоже. Для того, чтобы их почистить, надо полностью снимать, разбирать всю машинку, доставать всю систему. Все чистить, продувать, вымывать. Также бывает, почему не сушит. Утечка бывает, выходит фреон. Тут также была утечка. Нашли утечку, запаяли, заправили. Все, сейчас будем собирать все в обратном.